колонну. Так колонны Подожди, все подожди. Ой, блин. Ой, он сегодня перевернул. Сейчас. А? Нет, Куда? сейчас не будет. Вай. Смотри, как он перевернул. И вон. Да, видишь. Вон они лежат все. Вот, одна фура. Грузинские. Вот что бакинский ветер всемогущий творит. Грузинская машина. Сзади открою, автомобиль снимаю. Вот вторая фура. Смотри, конкретно она перевернула. Отсюда Да, его- отсюда его всего перевернул. Турецкий. Нет. Турецкая. Нет. Да, турецкий. Турецкий. И вот третья, да, по-моему? Или он... Да. Нет. О, его чуть не перевернул. Его чуть не видимо. перевернул, А, он успел вернуться. успел вернуться. Вон один вообще лежит. Оба, еще один лежит. Но это не фура, это Газель, по-моему. Да, газель. Газель конкретно. Жопы кверх. Это самый поворот здесь. Здесь у меня один раз здесь этот улица.